который находится в Германии, в земле Нижняя Саксония, от города, где мы живем, Дудуштат, до в 40 минутах езды. В этом городе находится одна из старейших пивоварен, не только в Германии, но одна из старейших в мире пивоварен. Это действующая пивоварня, на которой до сих пор выпускается пиво Айнбекер. И основана была эта пивоварня в 1378 году. Когда-то главным производителем немецкого пива слыла не Южная Германия, Бавария, а Нижнесаксонский городок Айнбек. Пивоварен в нем было больше, чем в самой Баварии. И в городе было огромное множество пивоварен. Более половины горожан занимались пивоварением у себя в домах, в своих домах, в дворах. И не для личных потребностей, а на продажу. Главное изобретение местных мастеров – это пиво крепкого брожения «Бокбир». Крепость напитка объяснялась очень просто. Так его легче было довести к месту назначения и в неиспорченном виде. Распространению напитка способствовал Ганзейский союз, куда Айнбек вступил в 1368 году. И приблизительно в этот же период родилось пиво Бог, разновидность крепких сортов. Пиво из Айнбек считалось люксовым и стоило соответственно. И вот мы уже на улице города Айнбек. И с первых шагов нас покоряют фахверные дома. Мы во многих городах Германии были и, конечно же, видели фахверные дома, но в таком количестве, прям целыми улицами, скажу честно, здесь мы увидели впервые. И причем здесь были дома с такими огромными воротами, не огромными, а гигантскими, что как раз говорило и о том, что в этом доме, в этом доме варили пиво. А гигантские они были для того, чтобы запросто можно было возить и вывозить котлы, где варилось пиво потом и бочки с уже готовой продукцией. И вот эти все факферные дома были построены после большого пожара, который был в городе Айнбек в 1540 году. Вот, все они сохранились с тех времен, хорошо отреставрированы, нарядные, красивые, и сказочные, что свидетельствует о бывшем богатстве горожан города Айнбек. А мы идем на главную площадь города, на рыночную, и, как всегда, не могла пройти мимо фахверного дома, уж больно он красивый, оригинальный. И здесь мне понравился арочный вход. Не часто мы встречали арочный вход в фахверных домах, и вот вроде бы элементы на фахверных домах повторяются, но все равно на каждом доме есть своя изюминка. А справа здание одного из украшений рыночной площади – это ратуша 16 век. И характерная особенность – это три шпиля, три башни, которые уходят вверх. А сейчас мы видим церковь, это евангелическо лютеранская церковь святого Якоба, 1238 год, выполнена в готическом стиле. И вот на часах время без 15 час. Это наше любимое время, когда мы любим приезжать в города Германии. Это и хорошо с одной стороны, а с другой стороны мы редко, когда попадаем на субботние ярмарки, на субботние базары, которые устраиваются во всех городах Германии. Это вот элементы декора церкви святого Якоба, выполнена в готическом стиле. Вот видно, что площадь уже вся пустая, все разъехались, уехали, остались только некоторые вон, фрукты, остались, цветы. Вот здесь еще здание историческое, Рад Апотека, тоже 1590 год. Цветы говорят о том, что скоро весна, весеннее хорошее настроение. Это и примулы, и луковичные, но Ярмарка уже закончилась, и все разъезжаются. А мы любуемся дальше, дальше городом Айнбек. Вот это фасад этой церкви, и очень хорошо виден памятник Тилю Улиншпигелю в виде фонтана. Вот по преданию этот литературный герой какое-то время здесь жил. И вот везде видимо Айнбекер, 1378 год. Пиво, которое до сих пор выпускают в городе Айнбек. Город сам небольшой, здесь 30 тысяч человек, но он очень уютный, милый, чистый, красивый. Вот посреди улицы увидели колодец. Понятное дело, что там нет воды, но все равно, но все равно захотелось туда заглянуть. Погода не солнечная, но тем не менее настроение у нас шикарное. И вот мы вышли к дому Айке. Этот дом назван по имени своего владельца. Он был построен купцом в 1612 году. Особенность здания, как вы заметили, это щедрое украшение живописной резьбой. Этот дом самый нарядный и самый знаменитый в городе. Это эпоха Ренессанс. Он так и называется – Айкишес Хаус. Здесь на фасаде этого дома очень хорошо видно, сразу представлены и ветхозаветные времена, античность, эпоха Возрождения. На его резных фасадах прочитываются ряд за рядом, этаж за этажом божества, святые, музы, библейские изречения, гербы, девизы хозяев, одних резных голов и масок, 110 штук. Представляете, какая красота, в очень хорошем состоянии. Сейчас в этом здании в наши дни находится туристический центр и рядом те же самые фахерные дома. А мы вышли уже из центра города, оказались на окраине, видели завод, тот самый старейший завод пивоварню, на котором выпускается пиво Айнбекер, но перед входом вели строительные работы, и поэтому я не стала делать видео. Вот. А дальше увидели парк, но решили пройти вдоль городской оборонительной стены. Вот. В таком виде она сохранилась. Она сохранилась не полностью, очень много разрушений было. Здесь мы видим реку, очень тихое и спокойное место, никого здесь не было, никого мы не видели. Зато увидели весну в виде желтых цветов первоцветов. Сегодня пасмурно, все ждали, что вот-вот пойдет дождь, и поэтому цветы закрыты, цветы в бутонах. Но все равно скоро уже весна. Нашли еще один участок стены, городской стены, и увидели еще и башню. Вот такую башню, чего только она не видела, эта башня. Вот, полюбовались и ею. Погода хоть и была пасмурная, Небо было серое, но впечатление от увиденного, впечатление от города самое хорошее и самое прекрасное. И из этого места, из парка, мы вновь пришли в город. Вновь пришли в город. Вот как раз к дому где находится сейчас туристический центр. Вот мы читаем о истории этой пивоварни и едем домой. И знаете, какая особенность автомобильных дорог в Германии? Вы, наверное, уже поняли. Вот вдоль всех дорог высажены деревья. Если вот ты едешь по какой-то дороге, видишь справа или слева впереди ряд деревьев, знай, что там тоже автомобильная дорога. Вот с таким хорошим... Настроением мы едем дальше, не домой, а решили заехать в еще одно интересное место. Расскажу в следующем видео. Всем пока!